Добрый вечер, дорогие друзья. Сегодня, как и каждую неделю, в эфире передача Рабиндранат Тагор. И со мной в студии наш юридический профессионал своего дела Татьяна. Добрый вечер. И эксперт в сфере экономики и бизнеса Игорь. Добрый вечер. Меня зовут Андрей, и я представляю народ. Вот очень много писем нам пришло с вопросом, почему же называется наша передача таким образом, а именно Рабиндранат Тагор. Хотелось бы вспомнить один анекдот и рассказать его вам. Выборы идут в колхозе и думают, как же назвать этот колхоз. Много собралось людей, все поднимают руки. Один мужичок встает и говорит, а давайте назовем его не Светлый Путь, не Путь а колхоз имени Робиндроната Тагора. На что ему отвечать? Ну это замечательно, а почему именно так? Дедушка подзадумался и говорит, уж больно наедрить твою качелю, похоже. Вот, собственно, этим анекдотом все объясняется. У нас цензурно о положении в стране, можно сказать, только Рабиндранат Тагор. Посему как бы... Эта неделя была очень насыщенная, поэтому Ах, я думаю, программа прям... будет интересная. Да. Что же, первая новость, она актуальная, она свеженькая, еще с пылу жару, можно а -а -а. так сказать. Это я ее озвучу, а потом передам слово экспертам. Итак, выборы у нас, дорогие друзья, пройдут не, как было обещано в 2011 году, а осенью 2012. Вот такое решение принято. Хотелось бы сразу же спросить у нашего замечательного юриста. Татьяна, скажите, как... Як добавилось, що перенесли вибори? Дуже просто. Було насправді, як стверджують злі, але поінформовані язики, заготовано відразу два варіанти рішення Конституційного суду. І до останнього моменту не знали, що робити кереманичі партії регіонів і правялічої коаліції. Коли ж проводити вибори? Тому що куди не кінь, а всюди клін. Якщо ви не вмієте керувати країною, то в будь-якому випадку, коли б ви не провели вибори, ви нею керувати так і не зможете. І в підсумку була вирішена все-таки не витрачати гроші зараз, подивитися, що там буде, і відтермінувати свій кінець. І тому вибори у нас відбудуться в жовтні 2012 року. Якщо звичайно... Правлящий режим до того часу не потрапить на вила после принятого податкового кодекса. Что мне нравится в этой это всегда доброта. И вот. теперь, теперь сразу становится ясна судьба налогового кодекса. То есть если не, так, я хотел бы по поводу выборов не, добавить. Я как, раз, я как раз да. по поводу выборов. А, вот То оно, есть, оно связано. Да, связано. Mm. Почему? Потому что если бы выборы все-таки были весной 2011 -го года, я думаю, они все-таки больше депутаты прислушивались бы к голосу народа и все-таки попытались бы пойти на, на компромисс. Теперь, так как выборы будут через два года, я думаю, они спокойно примут налоговый кодекс без э, поправок, без Предусмотрение интересов малого и частного бизнеса, соответственно, интрига в этом вопросе немного уменьшается. Но то, то, с другой стороны, знаете, не может не волновать, как все-таки относятся в Украине к Конституции. С одной стороны, ее быстренько отменяют. В Украине к Конституции не относятся. И при я этом думаю, они так. только потом выясняют, что при этой Конституции выборы должны быть осенью, но это их не устраивает. И неспокойно спокойно ее сразу же переписывают с помощью Конституционного суда. Причем, э, насколько Татьяна говорит, там было два решения. Вот я хотел бы сказать сейчас. Да. Ну ладно. Я хочу добавить. Просто мне это напоминает, знаете, как Оскар, когда вручают, там конвертики, да, и так вот у нас в Конституционном суде, значит, берет конвертик. И выборы будут так, открывать и все. Когда, когда? В 2012 там все. У вот. Нет, деле, Такая аналогия мне На в голову самом деле пришла. все намного проще. Вы знаете, что еще до официального объявления Конституционного суда его один из лидеров партии регионов объявил чем вызвал некоторые, знаете, у юристов замешательство. То есть как это э, тайна, э, которая должна была решаться в, в, тайной, конституционной, в тайной судейской комнате, все-таки... Но, видимо, он что-то знал. Я думаю, что... Но Я вот... думал, он просто What? пояснил народу, кто на самом деле принимает решение замість Конституционного суда. Все ясно. Четкая точка в этой, в этой новости. Хотелось бы сказать также, вот мы плавно перешли к следующей нашей новости, а именно, друзья мои, эпопея налогового кодекса продолжается. Продолжается эпос с налоговым кодексом. Эпопея. Но Эпичная он выглядит слада. как эпос уже. Я думаю, там уже столько людей его писали, столько уже всего произошло, уже люди вышли. Причем, вот мне нравится, что Азаров изначально говорил, что это все купленные ребята, это все ерунда, да, народ когда таза". 40 тысяч, все а понимают, когда что сильно. по всей Украине пошла эта волна протеста, уже как-то даже Азаров задумался. Да, я понимаю, что столько, столько столько денег ни у кого в Украине нет, чтобы купить такие Правда, Справа митинговые. там еще что но... Треба втішити Азарова, якщо це його хоч трішки втішить, Ці мітинги, звичайно, ж не проплачені. Більше того, вони не організовані. У них немає лідерів, хоча деякі політики намагаються примазатися до народних протестів. Ну, Юлія Відміровна тут як как... это... вони та вже знаєте. Хвалі Водіміровна, ета всіх. От Що відбувається? Юлія якщо там, значить, що то вже там. Цікаво. -то а де ж були всі ті політики, які намагаються зараз примазатися до народних протестів і їх очолити, коли вони були при владі. І повинні були дбати про цей малий бізнес, покращувати їх життя, коли вони при владі, вони не цікавляться якимись там базарними баригами. А як тільки їх від влади відстороняють, вони дивляться на цих людей як на свій електоральний ресурс і як на таран, яким можна знести своїх політичних супротивників, Но... які зараз прийшли до влади. Давайте послухаємо, що сказав наш президент по поводу по поводу тих, хто приглашає та майдан. Тих людей, які вийшли протестувати, що ми хочемо розвивати тюньову економіку і далі так жити, більшість суспільства сьогодні бажає, щоб ми, врешті-решт, навели порядок в країні. І зараз заклики. Що ми організуємо підприємницький майдан. Я вам скажу, це заклики. Тих, хто звик працювати за межами закону. Я думаю, любе опамнання Майдану Віктора Федоровича як-то вганяє в ступор. Да, Он не може забити нікого. Байдена, це плохи люди. Його пересмикує. Справа в тому, що ані Віктор Федорович, ані Микола Янович так і не зрозуміли, звідки взявся Майдан. Вони ніяк не можуть зрозуміти, що він взявся від того, що у людей забрали останнє. От не читали вони в школі правдолюбця Радіщева, який сказав, що звірі алчниці, піявці ненаситні. Що народу ви оставляєте, то чого відняти не можете, воздух, так, да, тільки воздух. І тому люди вийшли тільки тому, що у них забирають останнє, їх позбавляють останнього шматка хліба. Вони готові не працювати в тіні, вони готові працювати на світлі. Але чи не краще розпочати з тих, хто деребанить бюджет найінтенсивніше? І це аж ніяк не базарні бариги. Ні, ну на самом деле мне мало, мало, менше всего інтересує, що твої в Раді, тому що часто це просто похоже на цирк. А то, що люди вийшли, це вже великий подвиг. Все-таки много не людей, які которые... Я могу сказать уверенно, что если бы люди не вышли, не начали протестовать, то налоговый кодекс был в первоначальном варианте. Сразу когда единоплательщиков просто вычеркивали. Они же, такого понятия. они же сидели всю ночь там. Они же там чего-то думали. Хотя мое мнение, они там просто и потом, ой, что-то надо идти на работу. Давайте 300 первых поправок запишем. А если анализировать, знаете, не опускаться до детализации, угу. а смотреть знаете, весь дух нового кодекса. В принципе, там есть положительные моменты, как говорит Николай Янович. Но, в первую очередь, они для корпораций, для крупного бизнеса, для промышленников. Для там, олигархов, в общем-то. По большому счету, да. А, То есть, такой угадал. получается перекос. У нас хоть какие-то органы влады работают в интересах людей? Но вот Нет. Я хотел бы по этому поводу... Секундочку. По этому поводу видео я смотрел о том, что говорил Виктор Федорович. По поводу что действительно у нас в стране не все хорошо. Давайте его вместе посмотрим и обсудим. І коли я чую, Микола Янович, засідання уряду, коли ви розповідаєте, що все ми досягли того, того, все у нас гаразд, і далі все буде гаразд, я вам скажу, кажіть правду. покажіть ті графіки, які ви мені показуєте, скажіть людям правду. Пісні співати не треба. Ну, тобто, бачите, да? президент сказав, не треба мені пісні піти. спляшите. Как бы просится эта фраза. Но дело в том, что действительно, видите, все-таки приятно, что признает Виктор Федорович, что не все у нас хорошо в стране. Не, а радоваться, честно говоря, нечему. Мы смотрим, что Николай Янович закручивает гайки. И пока еще был, знаете, запас какой-то. Эти гайки закручиваются. Но резьбуш можно и сорвать. Мы, а мы, мы смотрим, что многие предприятели и бизнес действительно уже, ты знаете, кто, кто сидит на чемоданах, мы не берем крупный бизнес, которым, в принципе, может отстоять свои интересы, знает, в какие кабинеты заходить, мы берем средний звено и малый бизнес. Правильно? То есть, когда мы говорим о налоговом прессе, который в нашей стране был и так, скажем так, довольно непрозрачный, когда, нам, когда э, негласное распоряжение 3% с оборота, Оп! Бюджет, иначе декларации вы не сдадите. И когда мы говорим о том, что бизнесу закручивают гайки, и Николай Янович говорит, что надо повысить полномочия. Повысить полномочия налоговой инспекции и даже дать им возможность арестовывать имущество. А Николай Янович, вот я сейчас вам возражу его же словами, он не согласен, что это нанесет удар по малому бизнесу. Давайте посмотрим, что он сказал. Вчера те, кто побачил в кодексе минусы, вышли на улицы и заявили про свою невзгоду. Так богатым предприемцам доведется перебывать свою деятельность сгидно с европейскими цивилизованными нормами. А робится это для того, чтобы выиграло все суспильство, чтобы экономика, отримавши потужные стимулы для прискоренного развития, дала нам возможность выйти на принципово новую якость жизни. Ну, то есть, Понятно, у кого будет принципово новоякие життя. Для кого, да. есть, да. Я согласен, что налогом э, в кодексе есть позитивные моменты, в первую очередь для компаний крупных, для корпораций, для тех, для, э, для плательщиков акций, которые получают дивиденды. Там есть для понятное... тех, кому и так было нормально, я скажу. Ну, якость життя покращится таким чином. Те, кто сдатен, хоть каким-то чином втекти в тень, туда втечуть. Ті, хто не здатен в силу специфіки свого бізнесу, просто облишать займатися бізнесом, бо це стане абсолютно нерентабельно, і підуть на біржі праці і вимагатимуть Миколи Янича платити їм, хоч якусь допомогу, тому що самі вони тепер себе прогадувати не можуть. об'явлення на ринку, ушов на мітинг, Якщо приймуть налоговий кодекс, буду там Більше не Вернусь. Предприниматели возмущают даже не столько, сколько надо платить налогов, а две вещи: первое: насколько они будут равны для всех, потому что мы знаем, что среди прочих равных есть ребята, которые более равны или mm -hmm. равнее. И второе, самое главное как эти налоги будут расходоваться. Но и вот... кому эти деньги, которые собирают с мелкого и среднего бизнеса, которым мы так нелегко мы знаем, и, и как этот бюджет, который наполняется, потому что есть примеры когда эти деньги с трудом собраны, просто перетекают в, в карманы некоторых семей. Николай Янович Азаров э, не устает нещадно бороться с растратчиками. И вот он своей твердой рукой, своей метлой метет растратчиков из власти. Вот один из них недавно поплатился за то, что купил себе «Лексус». Я вот видео видел, давайте мы его посмотрим. Шановные коллеги, на одном из попередних заседаний уряда я доручал терминово разобраться с ситуацией. Коллеги, генеральный директор ДП Днепро Стандарт Метрология Турчин, порушив прямую заборону уряду, предбав за позабюджетные кошты дорогие автомобили Lexus. Цей чиновник звильнен занимаемые посады. Підкреслюю, что такая жорстка реакция уряду будет во всех случаях, когда чиновники попробуют вытрачать такие дорогие раз для нас народные кошты на свои забаганки, а не на то, что абсолютно не є нагальными потребами стабилизации и разведку.